Алексей Воронцов был тем человеком, которого трудно было представить без дорогого костюма, идеально отполированной машины и строгого графика встреч. Его состояние превышало сумму, которую большинство людей даже не пытались бы представить. Инвестиции, недвижимость, сеть ресторанов – все это стало результатом его 20-летнего труда. И все же, несмотря на успех, в сердце Алексея был страх, который не покидал его уже много лет, страх быть любимым не за себя, а за свои деньги. Когда он познакомился с Марией, все изменилось. Она была красивой, утонченной, но при этом простой и доброй. Работала учительницей в музыкальной школе, жила обычной жизнью, не проявляла интереса к роскоши. Алексей почувствовал к ней то, чего не чувствовал давно, тепло и спокойствие. Спустя год отношений он попросил ее руки, и Мария сказала «да». Казалось бы, счастье было рядом. Но его внутренний голос шептал, а если она такая же, как те, что были раньше? Несколько раз Алексей становился жертвой людей, которым были нужны только его деньги. И теперь, когда он собрался жениться, сомнения вернулись с новой силой. Однажды вечером он рассказал все своему старому другу и финансовому консультанту Артему. Тот внимательно выслушал и предложил идею, которая сначала показалась Алексею безумной. «Хочешь знать правду?» – сказал Артем, – «тогда представься тем, кого она не узнает. Не миллионером, а обычным человеком или даже бродягой. Посмотри, как она поведет себя, пока ты исчезнешь». Алексей сначала возмутился. «Ты предлагаешь мне переодеться в нищего. Это глупо». Но чем больше он думал, тем логичнее выглядела эта странная идея. Он не хотел играть с чувствами Марии, но понимал, иначе тревога никогда не исчезнет. И спустя неделю он решился. Он нашел театрального гримера, которому доверял, и попросил подготовить его так, чтобы никто, даже Мария, не узнал. Старый пуховик, рваная шапка, грязные ботинки, искусственный синяк под глазом и легкий запах табака и уличной пыли – все это превращало ухоженного миллионера в измученного бездомного. В зеркале он увидел незнакомца. «Если она узнает меня таким, значит, любит. Если отвернется, значит, так и должно быть», – подумал он. Алексей сообщил Марии, что должен срочно уехать по делам в другой город на пару дней. Она пожелала ему удачи, поцеловала и сказала, что будет ждать. После этого он выключил телефон, чтобы все выглядело реалистично. На следующий день он отправился к ее дому. Стояла поздняя осень, ветер был холодным, небо серым. Он сел на лавку рядом с подъездом и ждал. Задача была простой – увидеть реакцию Марии, когда она столкнется с ним, бродягой, просящим помощи. Спустя полчаса Мария вышла. На ней было светлое пальто и шерстяной шарф, который она сама вязала. Она улыбалась, разговаривая по телефону. Алексей почувствовал, как сердце забилось быстрее. Он встал, чуть прихрамывая, и негромко сказал: «Девушка, помогите, пожалуйста. Мне очень нужно поесть». Мария остановилась. Он смотрел на нее снизу вверх, и внутренне готовился увидеть холод, брезгливость или равнодушие. Он ожидал худшего. Но то, что произошло дальше, стало началом самого большого потрясения в его жизни. Мария посмотрела на него внимательно, не с жалостью, а с искренней тревогой. «Вам плохо?» – спросила она, подойдя ближе. «Прости, я просто голоден», – пробормотал Алексей, стараясь скрыть дрожь в голосе. Она не ушла, не отвернулась, не прошла мимо, как это делали десятки людей вокруг. Вместо этого она положила руку ему на плечо и мягко сказала: «Пойдемте, здесь рядом есть кафе, я куплю вам что-нибудь теплое». Алексей был ошеломлен. Он ожидал короткой милостыни, но никак не заботы и человеческого участия. Мария помогла ему подняться и пошла рядом, словно сопровождала родного человека. В кафе она усадила его за стол и, не задавая лишних вопросов, заказала горячий суп, чай и теплые булочки. «Вы давно на улице?» – тихо спросила она, когда официант ушел. «Несколько месяцев», – солгал Алексей. Мария глубоко вздохнула. «Это ужасно, знаете, мой папа когда-то тоже оказался без дома. Его подвела работа, и он ничего не сказал семье, стеснялся. Но люди помогли ему, и он сумел встать на ноги.
Я всегда верила, что если кому-то плохо, нужно помочь, чем можешь. Алексей слушал ее и чувствовал, как внутри все сжимается. Он начал понимать, она не играла, не притворялась, она была такой по-настоящему. Когда еду принесли, Мария улыбнулась. «Ешьте, и не волнуйтесь, я заплачу». Он почувствовал, как к глазам подступают слезы, слезы взрослого мужчины, который впервые за много лет столкнулся с чистой добротой. Но испытание еще не закончилось. Когда они вышли из кафе, Мария протянула ему свой шарф. «Возьмите, на улице очень холодно». «Нет, это ваше», – прошептал Алексей. «А вы сейчас нуждаетесь в этом больше, чем я», – твердо сказала она. Путь до ее дома занял пару минут, и все это время она шла рядом, словно защищая его от прохожих взглядов. Уже у подъезда она открыла сумку, достала кошелек и вынула несколько купюр. «Вот, возьмите хотя бы немного, и, пожалуйста, если вам нужна помощь, приходите завтра. Я постараюсь найти вам временную работу в музыкальной школе. Там иногда нужны помощники». Алексей понял, дальше продолжать маскарад он просто не может. Его голос дрожал, когда он сказал: «Мария, это я». Она замерла. «Что?» Он снял шапку, провел рукой по лицу, стирая грим. «Это я, Алексей». Мария сделала шаг назад, пораженная, но не испуганная. Ее взгляд был полон недоумения. Зачем? Ему пришлось рассказать все, о страхах, о прошлых разочарованиях, о сомнениях. Он говорил честно, не скрывая боли. Мария молчала. Когда он закончил, она подошла ближе и сказала: «Алексей, если ты думал, что деньги важнее человека, то теперь знаешь, что это не так. Но ты должен понять и меня, я люблю тебя не за состояние. И если ты хочешь, чтобы между нами была семья, доверие должно быть взаимным». Ее слова ударили сильнее любого разоблачения. Он опустился на колени прямо на холодном асфальте. «Прости меня, я был глуп. Но теперь я точно знаю, что ты — единственная, кого я хочу видеть рядом всю жизнь». Мария помогла ему подняться и тихо сказала: «Я прощу, но только если это испытание больше никогда не повторится».